Слово для выступления предоставляется стороне ответчику, представителю Джогорку Кенеша. Кто из вас будет основной выступающий? Предоставляется Сыдыкову Мунарбеку Эрматовичу. Уважаемый суд, разрешите представить наше возражение по данному ходатайству. Громче говорите. Из представленного ходатайства граждан Айтпаевой Асулы Жылышбековны и Умеркулы Улана следует, что основанием для их обращения в Конституционный суд Кыргызской Республики послужило обнаружившееся противоречие абзаца 1 статьи 566 Кодекса о правонарушениях, части 5 статьи 23, статьи 55, частям 1 и 2 статьи 56, части 4 статьи 58 и частям 1 и 2 статьи 61 Конституции Кыргызской Республики. В ходатайстве отмечается, что абзац 1 статьи 566 Кодекса о правонарушениях предусматривает немедленное проведение исполнения постановления суда об аресте после его вынесения. Тем самым право на обжалование и право на повторное рассмотрение дела вышестоящим судом исключено. Таким образом, нарушается принцип презумпции невиновности, предусмотренный статьей 9 Кодекса о правонарушениях, где отмечено, что лица считаются виновными в совершении правонарушения, и к нему не может быть применено взыскание, пока факт совершения им нарушения не будет доказан в определенном законном порядке и установлен решением уполномоченного органа. Согласно статье 33 Кодекса о правонарушениях, арест заключается в содержании правонарушителя в условиях изоляции от общества в местах, определяемых органами внутренних дел, и применяется судом на срок по месту совершения преступления до 7 суток. Арест применяется физическому лицу с целью восстановления правопорядка и воспитания лица, а также предотвращения совершения новых правонарушений как самим этим лицом, так и другими лицами. В соответствии с частью 3 статьи 547 Кодекса о правонарушениях, постановления суда, принятые по подведомственным непосредственно суду правонарушениям, предусмотренным статьей 454 этого же кодекса, может быть обжаловано в апелляционном порядке в областные и приравненные к нему суды в течение 10 дней со дня вручения копии постановления. При этом, согласно статье 552 Кодекса о правонарушениях, решение по результатам рассмотрения апелляционной жалобы выносится в виде определения, вступает в законную силу немедленно и не подлежит обжалованию. Таким образом, Кодекс о правонарушениях предусматривает возможность обращения в вышестоящую судебную инстанцию на предмет проверки законности и обоснованности постановления суда. Относительно неконституционности требований норм о немедленном приведении в исполнение постановления суда об аресте после его вынесения, то есть до вступления в силу постановления суда, следует, что в случае исполнения постановления суда после вступления его в законную силу, с учетом оперативного предотвращения вредных последствий как для субъекта посягательств, так и для субъекта правонарушения по фактам семейного насилия, неисполнения условий временного охранного ордера, мелкого хулиганства, несоблюдения требований комендантского часа и управления транспортным средством водителем, находящимся в состоянии опьянения, привело бы к невозможности осуществления действий, предполагающих безотлагательность их выполнения. Кроме того, в соответствии со статьей 28 Кодекса о правонарушениях, арест как наиболее строгий вид наказания устанавливается и назначается лишь за отдельные виды правонарушений и может быть назначен только судьей. При этом, согласно статье 567 Кодекса о правонарушениях, лица, подвергнутые аресту, содержатся под стражей в местах, определяемых органами внутренних дел. Также отмечается, что постановление о правонарушении подлежит исполнению с момента вынесения решения, либо в момент вынесения решения. В этом случае, согласно части 6 статьи 59 Конституции Кыргызской Республики,
каждое лицо, задержанное или заключенное под стражу в нарушении положений настоящей статьи, имеет право на возмещение ущерба за счет государства с выплатой компенсации в порядке и в размерах, установленных законом. В случае выявления заведомо незаконного и необоснованного задержания и заключения под стражу должностные лица несут уголовную ответственность. На основании изложенного просим ходатайство граждан Айтпаевой Асулы Лупяковны и Умрюкулы Улана оставить без удовлетворения. Все. У вас есть что добавить? Нет, Ваша честь.